Здравствуйте. Ну что ж, добро пожаловать в арт-кафе «Господин Ветер». И я с большим удовольствием хочу представить вам наших сегодняшних гостей. Поэт, автор-исполнитель Татьяна Кондратова. Поэт, сценарист, автор-исполнитель Сергей Корычев. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Здравствуйте. Огромное спасибо, что вы пришли сегодня. И сегодня мы будем говорить о фестивале Куликово поле. Это, надо признаться, один из моих любимых фестивалей. Но поскольку я был один из инициаторов, я, можно, с вашего позволения, и начну нашу сегодняшнюю встречу с песни. Киев горит, и Владимир Волынский, выжжен Чернигов и стерт Переславль. Рядом Батый и Ливонцы близко, Новгород, Господи, не оставляй. В тесной Европе великая сила, красные мантии, лилии львы. Папа Григорий, графу Галина, Шнеки фон Биргера в устье Невы. Пешие рати по Волхову к Ладоге, конные берегам. Да и Жоры, Свет Александр, Ярославич, радуйся, кем бы ты был, князь, кабы не ворог. Свет Александр, Ярославич, радуйся, кем бы ты был, князь, кабы не ворог. Запад легатский мощной не скупится, золотом платит за бойню и мор. Палакопорье, Чосов дымится, орден взял подкупом Псков и Изборск. Харкают кровью и пеплом метели, страшно на дыбе раздыбилась твердь. Но будет лед на Чудском в апреле, саваны солнце, победа и смерть. Полк низовой из Владимира Стольного реют суздальцев, алые стяги, встаньте, родные, в храмах намоленных юному князю стальной отваги. Встаньте, родные, в храмах намоленных юному князю стальной отваги. Выйди же, суженная, на забрала, глянь же на землю озерами глаз. Может, и вовремя нас не стало, северный лес допевает за нас. Только подумать, поземка по стежкам, брызгами свет от резного крыльца. Девица где-то топает ножкой, сломан каблук, супротив молодца. Пешие рати по Волхову к Ладоге, конные берегам. Да и Жоры, Свет Александр, Ярославич, радуйся, кем бы ты был, князь, кабы не ворог. Свет Александр, Ярославич, радуйся, кем бы ты был, князь, кабы. Замечательно. Спасибо. Но я знаю, что у вас, у каждого есть стихи и песни на историческую тематику. Я знаю, что вам есть чем мне ответить, поэтому жду ответа. Ну, это может быть не совсем на историческую тематику, а больше на тематику личную, тематику любовную. Хотя, может быть, для того, чтобы понравиться женщине, иногда и стоит притянуть в песню все исторические пласты, какие только могут прийти в воспаленный ум Любовью. полуношному автору. Люби меня, татарская княжна, о тьма веков в глазах твоих наивных. Я до утра, покуда ночь нежна, сложу тебе немало сказок дивных о том, как Рим послал меня с войной против тебя, владычицы Египта. Но я упал влюбленной головой к твоим ногам, и весь мой флот погиб там. О том, как я в Испании служил, простой солдат, я был богаче Фреза, когда тебя, цыганку, полюбил, так полюбил, что от любви
превратив легко, полушутя, в цветущий сад родную Иудею. Премудрый царь, я плакал, как дитя над Суламию, девочкой моею. Как, взявшись за руки, смотрели мы уже с небес, счастливые, как дети, как всем случившимся потрясены, братаются Монтеки с Капулетти. О, сколько раз, как суть обнажена, ты мне являлась вновь и исчезала. Любовь моя, татарская княжна, мне стольких жизней показалось мало. Да мало мне, я новую начну. Несет мой чел на стреже недовесел. Ласкай меня, пока еще волну я в набежавшую тебя не бросил. Люби меня, татарская княжна, люби меня, татарская княжна. Таня. Я прочитаю стихотворение. Он молчал, выпивая глазами закат. Мрак спускался на дикую степь. За спиной убегала дорога назад, но о ней не шептать и не петь. И зачем покорял? Для чего овладел, раз не стал обращать в свою веру? Славы жаждал, а ей не положен предел. Он, как все, не последний, не первый, ненавидящий раб, обожающий раб. Все равно господин над рабами. Это степь впереди. Рад он ей или не рад, ковыли, перелески с орвами. Выпил горький закат, натянул стремена. Степь вздыхала в предчувствии ран и манила на запад, как бездна темна. Но назад повернул Чингисхан. Вот так. Ну, Да, да, но может быть, оно и не историческое. Ну, это не важно, мы же переплетены вот, и уже кровным родством, и историческим. У нас одна историческая судьба. А мы вернемся к фестивалю Куликово поле. Я открою маленький секрет. У Сергея Корочева на этом фестивале так вот вдруг нечаянно случился такой нормальный татарский день рождения. И не где-нибудь, а на фестивале Куликово поле. И вот я помню, как тебя встречала публика, да, 10 тысяч людей. Вот, Да, это вот, было вот твои... совершенно замечательно, потому что и фестиваль прекрасный сам по себе. Он действительно очень крупный, мощный, такой по энергетике. И день рождения вышел в чистом виде такой творческий. То есть и на сцене, действительно со скандированием этим, с этими всеми огнями. И даже, в общем, в конце салют, он был почти тоже в честь дня моего рождения. И после концерта липецкая команда, решив, что у каждого человека день рождения – это Новый год в его жизни, устроила мне празднование такое с елочкой настоящей, наряженной в костюмах Деда Мороза и Снегурочки, с подарками, с хороводами вокруг елки. Но вот такого дня рождения у меня еще не было, как на Куликовом поле. Да. Тань, ты была в жюри первого тура. Вот что ты можешь сказать о конкурсе? Какое-то вот мнение можно составить? Было 3 мастерских, и прослушано было, по-моему, около 100 человек, вот тремя мастерскими. 124 заявки было, да. Была представлена средняя полоса России, причем очень много авторов, интересных авторов. И, наверное, даже было немножко обидно, что, в общем, не все они на сцену уже во второй тур, когда они выступали с микрофонами, они все прошли.
Тульская область, Калужская область, Липецкая область. Черноземье много Да, было, вот да. Черноземье. И причем действительно вот авторы очень самобытные. Вообще ведь современная авторская песня, она сильно изменилась. И вот эта тематика, ну, как шутят лыжи, Да, из костры, печки топоры, торчат. Да. Она сменилась уже и осмыслением истории, вот то, что мы сейчас слышали. Потому что, наверное, опыт и Серебряного века, и Золотого века, и все это современная авторская песня, она продемонстрировала. Это был очень интересный конкурс, было очень много интересных авторов. Сереж, а ты был в жюри второго тура, то есть ты уже видел результат работы жюри первого тура, то есть, ну, грубо говоря, самые сливки, да, квинтэссенцию конкурсной части. Вот что бы ты мог сказать об этом конкурсном концерте второго тура? Ну, что можно сказать? Чего греха таить? Нередко, когда сидишь в жюри, то выполняешь тяжелую очень работу, за которую нужно выдавать молоко, потому что приходится отслушивать очень много сырого материала. Очень много людей хотят петь, выступать и так далее. И, в общем, это все проходит через тебя. Но вот на Куликовом поле, на удивление, сидя в жюри, я не то чтобы не выполнял тяжелой работы, я получил громадное удовольствие, потому что получился просто полноценный, хороший вообще концерт. Я тоже, кстати, себе Мы поймал. хорошо поработали. Да. Благодаря первому туру. Спасибо. Я тоже себя поймал на мысли, что мне нравится смотреть концерт, что я и с интересом за ним слежу. То есть это действительно большая редкость. Просто сидишь и с удовольствием смотришь концерт. Да. Да. Так, ребят, мы увлекаемся разговорами. Я думаю, что поскольку ты уже сказал, что тебе приходилось встречать день рождения в самолете, а я еще одну маленькую тайну расскажу. Сергей Корычев летчик, да не просто летчик, а аж штурман. Вот. Поэтому, я думаю, у тебя есть песня на эту тему. Ну, прямо на эту тему у меня, к сожалению, песен нет. Но есть эта песня, в которой есть строчка «Я прилечу». В общем, за 20 лет авиации, которой я отдал силы свои и любовь, в общем, выродилась по поводу авиации, собственно говоря, только одна строчка «Я прилечу», а все остальное было отдано женщинам. Не беспокойся, моя, я прилечу рано утром, будто бы что-то тая, будут мерцать перламутром вечное, как бытие, мудрые словно терпение, легкие, будто твое сонное сердцебиение, розовые небеса, розовые небеса, розовые небеса. Я поцелую тебя, не испугайся спросонок, тихо на ощупь бредя, чтоб не проснулся ребенок. Выйди во двор босиком, вверх посмотри без опаски. Это не кровь с молоком, это вселенские краски, розовые небеса, розовые небеса,
розовые небеса. В свете дрожащем едва нет ощущения чуда, есть только память родства. Мы ведь и сами оттуда. Век промелькнет над землей серой предутренней птицей. Я еще буду с тобой в час, когда мы возвратимся в розовые небеса. Да-да-да-да-да, в розовые небеса. Да-да-да-да, в розовые небеса. Вполне себе песня летчика про небеса-то. Вот. Тань, я хочу попросить тебя прочитать стихотворение про звезду. Ну, оно, наверное, не совсем вот как бы к Куликову полю, но Ну, с другой стороны, это наверное, историческая память, да? Да, да. Я думала вообще Это что-то всё равно фольклорное, потому что вот... Это все тема войны. Вот. Хорошо. Неважно, когда воевали мужчины, там и страдало население в 1380-м, да, или в 1941-45. Все равно это война. Стихотворение называется «Без вести». Да врешь ты все. Твой дед не герой. Звезду-то на дом не прибили. Картинка из детства всплывает порой, и льдинкою в памяти стынет. А он под Курском был, воевал. Может, погиб, может, в плен попал. Да что ты все ходишь в военкомат? Ходи ты хоть 100 лет, хоть 200. Он просто пропал без вести. Он просто пропал без вести. На нашей улице 25 звезд. Домов всего 28. Подсчет примитивен и вывод прост. Под корень костлявая косит. Но в этих-то семьи фронтовиков, живых или мертвых, героев. Так где ж, на земле или средь облаков пропали другие трое? Опять вы, бабы, взялись кричать: да войте хоть 100 лет, хоть 200. Ваши пропали без вести. Наш дом сгорел 30 лет назад. Потом снесли и деревню. Но солнце, как прежде, бросает взгляд на опустевшую землю. И я точно знаю, на небе всегда пройдет хоть 100 лет, хоть 200. Ночью должна загораться звезда для тех, кто пропал без вести. К сожалению, так хотелось встретиться с вами и вообще о многом, о чем поговорить. Но время наше так вот раз и подошло к концу. Танцуй, моя фарфоровая статуэтка, ты так хрупка, изящен каждый твой изгиб. Ах, знала б ты, неисправимая кокетка, что ты жива лишь потому, что я погиб.
пришли, моя игрушка дорогая. Когда передо мной твой силуэт возник, я с книжных полок пыль однажды вытирая наткнулся на тебя среди ненужных книг. Откуда мог я знать, по комнате скитаясь, взглянувши на тебя и вздоха не сдержав, что жизнь в тебя вдохну и оживлю твой танец, что станешь ты моей забавою забав. Танцуй, моя фарфоровая статуэтка, крутись, вертись пред зеркалом моей души, кривляйся, плачь, мокра моя жилетка. Я все прощу, покуда пряшется, пляши. Я посвятил тебе немало светлых строчек, когда не стало слов, рыдал от немоты. Но если были дни чернее черной ночи, я утешался тем, что у меня есть ты. Казалось, будто мы одной цепочки звенья, и были дни светлы, а ночи хороши. Не посети меня ужасное прозрение, я жизнь в тебя вдохнул, но не вдохнул души. Прости, моя фарфоровая статуэтка, я не был слеп, хотя и был уже не зряч. Я лишь летел, как ветром сорванная ветка, в метель моих побед, обид и неудач. Я знал, что лишь в тебе смогу я повториться, и был готов отдать тебе остаток сил. Но полюбила ты фарфорового принца, которого тебе я в шутку подарил. Покуда я смотрел на радостный ваш танец, беззвучных были слез, глаза мои полны, поскольку понимал пожизненный скиталец, что вы обручены и что обречены. Прощай, моя фарфоровая статуэтка, люби любовь, как ты любила до сих пор. Навек теперь пуста моя грудная клетка, душа моя вселилась в хрупкий твой фарфор. Спасибо огромное, что вы нашли время и пришли в арт-кафе «Господин Ветер». Вы понимаете, что мы вас ждем всегда. И всегда с огромным удовольствием. Мы еще придем. Да. До Спасибо свидания. вам. Да. До свидания. До свидания. И вам до свидания, дорогие телезрители. Ждем вас. Смотрите нас.